Одним из величайших правителей Османской империи является ее основатель Осман I Гази. Именно при нем границы будущего османского государства начали значительно расширяться. Все больше византийских городов переходило к нему в подчинение, но одной из главных его целей был захват византийского города Пруса, будущее Бурса. Осада этого города продолжалась около 10 лет, была начата еще при Османе I, а полностью город перешел во владение османам примерно через 2 года после его смерти, в 1326 году. Город захватил сын Османа, и он же перенес в город, переименованный в Бурсу, столицу государства. Бурса была столицей османского государства, да, именно государства. Империей она стала после захвата Константинополя в течение почти 40 лет. Затем столица была перенесена в Эдирне, бывший Адрианополь, также ранее принадлежавший Византийской империи. Однако Бурса еще почти 100 лет оставалась важным торговым и духовным центром. Османы построили в Бурсе медресе, множество бань, мечетей, больниц. Мусульмане, греки, армяне и евреи вместе жили в Бурсе под властью османского государства до 1922 года. Когда Пруса была захвачена, ее жителям было предложено покинуть город с отступными, золотом или же остаться, возможно, даже с сохранением своей веры, и многие греки остались и впоследствии даже сменили веру. Вскоре Бурса стала крупным торговым городом, который славился производством шелка. Султан Орхан же, в первую очередь, исполнил волю своего отца, похоронил его под серебряным куполом. Осману Гази очень нравилась церковь святого Ильи, которая и стала после проведения реставрационных работ его последним пристанищем. Но почему купол серебряный? Неужели был сделан из серебра? На этот счет информация разнится, да и историки тоже никак не сойдутся в одном мнении. Скорее всего, купол церкви имел свинцовое покрытие, потому сиял на солнце. Но, по словам Эвлия Челеби, купол все же был покрыт серебром, а кто-то даже говорит, что в куполе церкви был большой кусок серебра, который забрали русские во время русско-турецкой войны 1877-1878 годы. В мавзолее Османа Гази покоится не только он, всего там 17 саркофагов, захоронение его сына Алаэддина, жены Орхана Аспарчи-Хатун и 2 их сыновей, сына султана Мурада I и других. В 1801 году здание, где покоился основатель Османской империи, было сожжено. Его отремонтировали, но в 1855 году ему был нанесен колоссальный ущерб землетрясением. В 1863 году был построен новый мавзолей, больший в размере. Строительство проводилось по приказу султана Абдул-Азиза. 8 июля 1920 года Бурса была оккупирована греками во время греко-турецкой войны, но через 2 года была возвращена обратно турецкими войсками. Говорят, во время оккупации Бурсы один греческий командир подошел к саркофагу султана Османа I, ударил по нему ногой и сказал: «О, Осман, смотри, мы вернули то место, которое ты отнял у нас», после чего выпустил в саркофаг пулю. Доказательств этого инцидента не было, но во время реставрационных работ в саркофаге действительно было обнаружено отверстие от пули, а сама пуля была внутри саркофага. Для справки, тела захороненных покоятся в земле, саркофаги устанавливаются над землей в знак почтения. До правления султана Сулеймана Кануни в Бурсе хоронили всех шахзаде, принцев. Там же похоронен его казненный сын Мустафа, двоюродный дед Джем-Султан и многие-многие другие члены Османской династии. Район Бурсы, где захоронен Осман Гази, входит в список наследия ЮНЕСКО.